Наша инспекция этот вопрос находится на особенном контроле. Во-первых, легализация труда – это социально-экономическая защищенность гражданина. Во-вторых, это дополнительное поступление в бюджет, за счет которого финансируется ряд социально-экономических программ нашего города и инфраструктуры региона в целом. Совместно с органами местного самоуправления мы проводим рабочие группы, на которых приглашаем работодателей Жовтневого и Тарновских районов. Проводим э, совместные рейды по выявлению нелегально трудоустроенных работников. По результатам такой работы э, проведены встречи с 645 э, работодателями, э, легализирован труд 991 э, наемного работника. Дополнительные поступления в бюджет э, составили более 30 тысяч гривен. По единому социальному взносу по внебюджетным фондам поступления составили порядка 420 тысяч гривен. Наряду с этим в нашей инспекции на постоянном контроле находится вопрос по выплате заработной платы ниже, чем минимально установленный законодательством уровень. Мы провели ряд встреч с 62 субъектами. По итогам этих встреч в бюджет дополнительно поступило более 50 тысяч гривен. Кроме того, по отношению к началу года, рост средней заработной платы по нашей инспекции составил порядка 16%. Все это выливается в дополнительное поступление в бюджет. И местных советов. В заключение хотелось бы сказать, что любой работодатель должен для себя понимать, что нелегальный труд это в первую очередь административная, финансовая и уголовная ответственность, а наемный работник должен понимать для себя, что неофициальное трудоустройство это отсутствие каких-либо гарантий в будущем.